Оборот мировой индустрии похудения составляет 30-40 миллиардов долларов. Между прочим, это 10-я часть бюджета России. Но многочисленные добавки и лекарства не гарантируют результата. Только с 2007 по 2008 год в США из-за низкой эффективности были прекращены разработки 27 препаратов, по данным компании Data Monitor. Впустую было потрачено более миллиарда долларов. В настоящее время на планете насчитывается около 300 миллионов человек, страдающих ожирением. Это составляет 7% от всего взрослого населения. Эксперты Всемирной организации здравоохранения предполагают, что к 2025 году это число увеличится вдвое.